Ну, во-первых, это, конечно же, белая собачка. У нас вот она такая взъерошенная немножко. Тоже она ждет, когда же придет поезд и что же будет дальше. Ее хозяйка вместе с ней ожидает некого чуда. Также вместо котомки у барышни вот такой вот саквояжик, в котором она положила все самое необходимое, что пригодится ей в этом путешествии. Вместо венка у нас на голове девушки такая великолепная шляпка. Ну и, конечно же, красное перо. Это символ мысли, стихии воздуха, который несет ее в неизвестность, который несет ее не пойми куда. Она сама даже не представляет, что ее ждет за пределами этого старинного, красивого здания вокзала.